Наступил и такой час, когда Ермак полностью доверил всю топографическую работу Павлу. Перед самым Новым годом он уехал в управление. Павел остался один. Рождество решил отметить светлой молитвой на снегу, в глуши тайги. Могучие ели да светлые ангелы стали свидетелями того вдохновения, которым по велению Духа Святого почтил Павел рождение Господа. С таким просвещенным лицом и сердцем он пришел в Лагар-аул. Дед Архип и Марья настряпали вкуснятины, сели за стол. Церкви поблизости не было, статью Павла они отлично знали, но как-то не решались приступить к нему с вопросами. Поглядывая на него, хозяева накрыли стол и в нерешительности остановились. Полагалось бы сотворить молитву благодарения, но стеснялись. Тогда Павел, догадавшись, в чем причина их колебаний, встал из-за стола и стал усердно вслух молиться за пережитое, за своих родителей и за рождение Сына Божьего. Дед Архип и Марья слушали молча и молитву, и последующий рассказ о детстве Иисуса Христа. Разохотившись, Павел вспомнил и прошлый год, поведал им о своем покаянии, и тут-то дед решился спросить: «Вот, Павел, я решился тебе открыться во всем. Ты разрешаешь?» Павел отложил ложку в сторону. «Говорите, дедушка». «Так мы вот со старухой, как увидели тебя, так покоя лишились. Вот о тебе думаем, о тебе баем. А почему? Мы, Павлуша, таких людей, как ты, отродясь не видывали. Молодой, а такой божественный. И мы Спасителя не забываем, и Матерь Божью, и угодников чтим, а душа все голодная. Тебя же видим всегда радостного, всем довольного, видим, никакому делу без молитвы не приступаешь, а молишься не по-нашему. Все спросить хотели, да твоего бородатого боялись, уж больно крыклив, ну как не угодим. Так вот ты и расскажи нам, что это за вера твоя такая?» «Ах, дедушка», — вздохнул Павел, — «многое бы вам разъяснил, да ведь Евангелия нет у меня. Все отняли при обысках, так уж и быть, послушайте, что знаю по памяти. Помните, что сказал Иисус самарянке? Бог есть дух, и поклоняющиеся ему должны поклоняться в духе и истине. Вот каких поклонников ищет себе Бог. И когда человек молится в духе и истине Господу, то у него сердце горит, а когда перед образами, то горит только фитилек в лампадке, а сердце, сами говорите, пустое и голодное остается. Верно ли я понимаю тебя, дедушка?» «Верно, сынок, верно. И у самого бывало так нередко. Вот бывало, пойду по путям подкладки проверить, да стыки, оглянусь, тайга кругом и тихо. Ах ты, думаю, Господи, да чего ж хорошо ты мир устроил. И помолюсь тут же своими словами, так потом уже не идешь, а прямо летишь. Вот только редко такое в душе происходит. Почему б это, а? Пусто в душе. Иконы вот старинные, поклоны хлобыщешь, а пусто. Пусто. Потому что образа пустые, деревянные, а Бог живой. К нему, к Богу живому и надо обращаться, тогда и душа загорится. В Евангелии сказано, что Бог грешников не слышит. Покайтесь и услышит. Откажитесь от греха, услышит. Признайте Христа своим личным спасителем, услышит. Самарянка, будучи обличаема во грехе, доверилась Христу, и он не осудил ее за то, что у нее было 5 мужей, но помиловал. Целые реки живой воды потекли из ее души, так что, побросав свои ведра, с огнем в душе кинулась в город проповедовать о Христе. Надо и вам, дедушка, раскаяться во всем перед живым Господом Богом, тогда и ваша душа загорится. То, что зажигает Бог, уже ничто не загасит. Какие слова ты баешь, сынок? Уж от них одних душа горит, умиленно сказал дед Архип. Слова-то не мои, Божьи. От этих слов душа загорается, а если б еще Евангелие читали, еще больше уразумели бы истину. Дед встал, направился в угол со словами: «А я сейчас тебе один секрет открою». Он зашарил руками по подоконнику. Старуха, вытиравшая кончиком платка слезы, подсказала: «Да не там, в машинке ключ-то». «Ага, сейчас». Дед Архип извлек из ящичка ключ и направился к сундуку. Замок мелодично звякнул, крышка дрогнула. Дед нашарил на дне сундука сверток и протянул его Павлу. «Вот, пуще глаза бережем. Люди-то сам знаешь, какие ныне». Павел с трепетом раскрыл сверток. Тисненный крест мелькнул на обложке. Перед ним лежало совсем новое Евангелие с псалтырем. Немедля Павел преклонил колени и поблагодарил Господа за подарок. Тут же раскрыл Евангелие. Выпала 17 глава Деяний апостолов. Прочел с 22 по 31 стихи. Читал медленно, с воодушевлением и, как мог, любовно и терпеливо стал толковать непонятное старичкам. За окном смеркалось. Бабушка зажгла молнию.
Итак, оставляя времена неведения, Бог повелевает всем людям повсюду покаяться. Дед схватился рукою за грудь. Что ж мне теперь делать-то, сынок? Если веришь в слово Божие, то надо упасть на колени и покаяться, дедушка. Тот мгновенно исполнил сказанное, припал к полу, со слезами стал просить прощения у Господа. При этом вовсе не глядел на образа. Потом замолк надолго. Тишина стояла в избе такая, что слышно было, как прусаки шелестят за печкой. Поднялся, обнял и крепко расцеловал Павла, взял Евангелие и протянул его молодому человеку. Возьми это. У меня оно без пользы пролежало многие годы, а попало в твои руки и принесло спасение с первого раза. Пусть же оно и другим слепым откроет глаза. Обняв старушку, молча вслипывающую у двери, дед умилённо смотрел на Павла. Вон какие муки ты принял за Евангелие, сынок. Мы тебя ныне в лагерь-то и не пустим. Останешься у нас ночевать, а я пойду начальника твоего уговорю. Да не можем мы тебя отпустить, заторопился он, видя, что Павел хочет возразить. Ты стал для нас самым дорогим человеком. Да и день-то какой ныне, Рождество Христово. Будем праздновать всю ночь. Нет, брат мой Архип, поправил его Павел. Праздновать этот день мы будем не одну ночь, а весь остаток жизни. В лагерь ни тебе, ни мне идти не надо. С Рождеством Христовым. Слава высших Богу и на земле мир, в человеках благоволение. Так приветствовал Павел хозяев, и все вместе склонились в молитве. Поутру Павел чуть не вприпрыжку смотался в лагерь для табельной отметки и, вернувшись, застал своих хозяев мирно беседующими за столом. Они радостно, будто век прошел, а не 2-3 часа, кинулись к Павлу. Только ты ушел, вдруг моя старушка как заплачет. Кинулся к ней: "Что с тобой?" "Да как же, бает. Вот ведь ушел наш ангел, будто его сам Бог послал, а вернется или нет, не знаю". И в слезы. "Да вот ты воротился, уж как мы тебе рады". "О чем же так тревожилась бабушка?" с улыбкой спросил Павел. "Так и сама не знаю", сквозь слезы призналась старушка. "Ровно оборвалось во мне внутри, как ушел ты. Архип-то вчера так ослабонился после исповеди-то. Да гляди-ка, ровно младенец стал. А я отстала, никак не изменилась в душе, как 100 пудов на ней лежит, да голос шепчет и шепчет: "Отстала ты, отстала". А тут вижу тебя, легче стало, что делать не знаю". "А вот мы сейчас, бабушка, и узнаем, что делать тебе", ответил Павел, вынимая Евангелие. "Придите ко мне все страждущие и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко". Вот видишь, бабушка, Христос зовет тебя к себе, чтобы дать полный покой душе твоей, как дал Архипу вчера. Надо решиться и прийти к Христу. Хочешь? "Да как же не хочу, родимец, душа вся изнылась. Не знаю как". "Да вот же, просто встань на колени и от всей души проси у Бога прощения от всех грехов. Скажи, что хочешь получить от него мир в душе и радость", просто объяснял Павел. Старушка опустилась на колени прямо посреди комнаты, и так же, как и дед, не глядя на образа, в горячих слезах раскаялась перед Господом. Тихо было в комнате. Огонек у лампадки мигнул раз-другой и потух. Павел вдохновенно запел: "О дивный день, о дивный час". Ангельской небесной радостью наполнилась горница деда Архипа и Марьи. Павел бережно усадил хозяев за стол, видя, что дедушка порывается что-то рассказать. Тот начал без промедления: 50 лет тому назад стояли мы с Марьей под венцом. Так веришь, не было такой радости, как ныне. Горит душа, горит, Павел, и огонь этот сам Бог послал нам через себя. Будем молиться, чтобы Господь вознаградил тебя за это, что ты и с родными и не посчитался, и счастьем твоим, а пошел в арестанты и привез нам счастье, после попусту прожитой, никому не нужной жизни, счастье жизни обновленной. А я тебе еще один секрет открою". Дед снова, как и давеча, полез в сундук и добыл новый сверток. Машинально, кинув взгляд в сторону погасшей лампадки, положил на стол большую Библию с иллюстрациями. "Вот какое богатство есть у нас еще. Ту маленькую тебе дарим, а сами по этой жить будем". Старички в самом деле светились от счастья. Павел же с нескрываемой жадностью набросился на дорогую для его сердца книгу. Недели 2 длилось их радостное общение. Ермак не появлялся и справлялся о делах по селектору. Павел спешил в уютный дом после работы и, наскоро перекусив, раскрывал Библию, толковал Писание, объяснял туманные для старичков места. Благословенны были эти вечера.
Недолго, однако же, радовались души этих христиан. Однажды Павел не пришел в урочное время. Прождали час и два. Дед выходил к калитке. Все напрасно. Уже Марья наказывала ему сходить в лагерь. Уже кукушка пробила 12. Павла не было. Что же с ним случилось? А случилось вот что. Только собрался было Павел в поселок, как его кликнули к начальству. С тревожным сердцем шел Павел на вызов. Давненько его не трогали, а уж раз вызвали, будто в воду глядел. Владыкин, есть приказ передать тебя в распоряжение Вахровца. Начальник кивнул в сторону угрюмо молчавшего солдата военизированной охраны, Вохр. С винтовкой в руках стоял он. Тут тебе записка от Ермака. Павел прочитал указания топографа. Все чертежи и расчеты собери в папку и отдай прорабу. А то, что в поселке, пусть останется как есть. Тебя вызывают в распоряжение 3-й части. 3-я часть это НКВД. Павел растерялся. Куда ехать? Зачем? Собирайся, угрюмо буркнул Вахровец и встал. Под его пристальным взглядом Павел собрал документацию, собрал свои пожитки, получил аттестат. Отступив от Павла на несколько шагов, Вахровец повел его на станцию. Винтовку он держал наизготове. На все вопросы куда, за что, отвечал одно и то же: там увидишь. Да увижу ли, тревогой билась мысль в голове. Хоть бы кому-нибудь слово крикнуть на прощание. Напрасно, путь оказался безлюден. Павел мысленно молил Господа, чтобы он послал хоть одного знакомого. И вдруг радость. Из-за поворота вышел дед Архип. Увидя Павла в сопровождении Вахровца, обомлел. Павел, что случилось? Куда тебя? Не знаю, дедушка, ничего не знаю. И оборотясь на Вахровца, добавил: ничего не говорит. Молитесь за меня и не унывайте. Дед так и остался стоять один-одинешенек на дороге, растерянно теребя в руках шапку. Сели в первый же попавший поезд, товарный, сошли на разъезде ударный. Далее проехали к 6-й фаланге. Ехали мимо каменистых осыпей, вдоль бурелома Соколовской пади, усеянной шпалами, мимо обрывистых подножий сопок. Пошли мимо пикетов к поселку. На окраине высились штабеля леса. 16-я фаланга, штрафной участок лагерей 12-го отделения. Сюда ссылали преступников из преступников, как мужчин, так и женщин. Большинство из них постоянно находились под конвоем, работали главным образом на распилке древесины, на погрузке лесоповале. Какой красавец попался! Начальник фаланги Кутасевич коршуном набросился на бедного Владыкина. Тут мы тебе хвост укоротим. Ишь ты, урка с пушистым хвостом. На чем погорел-то? Все это начальник выпалил одним духом, отбирая пакет у Вахровца и ломая печать толстыми пальцами. Павел успел только рот раскрыть. Извините, я ничего худого не делал. Но, не высовывайся мне. Извините, передразнил его Кутасевич. Девица невинная, за что посадили? Или тоже не понимаешь? На этот раз очень хорошо понимаю, спокойно отвечал Павел. Посадили за Господа моего Иисуса Христа и его святое учение. Вы посмотрите, там в документах все записано. Начальник между тем уже вперился в строчки предписания. Злоба постепенно таяла на его лице, и вскоре она приняла озабоченное выражение. Резким движением он свернул сопроводиловку, швырнул ее на стол и изменившимся вдруг официальным тоном сказал: "Ты свободен. Вот тебе документы. Можешь возвращаться в облучье с вагоном леса. Можешь ночевать в охране. И ты свободен", кивнул он Вахровцу. Тот угрюмо забормотал что-то, но Кутасевич прикрикнул: "Но, поговори. Свободен, сказал тебе". Когда они остались вдвоем, Кутасевич домашним тоном спросил: "Слушай, Владыкин, никак не пойму, священник ты или нет? Для попа вроде молодой, студент, не студент, а за что ж посадили-то?" "За христианство", улыбнулся Владыкин. "Был и студентом, был и на инженерной должности. А как признал Христа как Сына Божия, покаялся и поверил от чистого сердца, то отовсюду выгнали. Да еще перед тем потребовали, чтобы я превселюдно рассказал, как это со мной вышло. Ну, я и рассказал. Тут же арестовали и без суда привезли к вам. Зачем?" "Об этом тебе я сам расскажу", доверительно сказал Кутасевич. "На тебя аж из Москвы пришло указание содержать на тяжелых физических работах под охраной. И только среди штрафников. Вот тебя и турнули сюда. А я на тебе вины не вижу, чтоб ты среди урок был. Тут ведь какие люди бывают-то? Бандиты, убийцы, да не обычные, а лагерные проститутки, в общем, отбросы рода человеческого.
Так что в штрафную зону я тебя не пошлю, а вот разве что в помощники тебя взять. Мне нужен грамотный, чтобы наряды писать. Пойдешь? Я благодарен вам за расположение, а наряды писать не пойду. Почему же? Потому что если я напишу в нарядах правду, то и пайки хлеба не выйдет. Надо хитрить, лукавить, изворачиваться, а сделать этого я не смогу, потому что не по-христиански это, а я христианин. Так это же и хорошо, обрадовался начальник. Как раз мне только честный человек и нужен, остальное я сам соображу. Нет, начальник, твердо отвечал Павел. Это сейчас при беседе вам нравится моя честность, а когда дело дойдет, так вы сами убедитесь, что честность вам ни к чему. Да не бойся, я тебя выгорожу. Кутасевич крутнулся на стуле, схватил клочок бумаги, быстро черкнул там и протянул Павлу. Вот подашь нарядчику в бухгалтерию, иди в контору. Пришлось покориться. Павел приступил к работе. Рабочий участок тянулся по Соколовской 5 километров на 20. Чтобы обойти его весь, Павлу приходилось с раннего утра на попутной подводе ехать в дальний угол и уже оттуда начинать учет. В том углу Павел быстро наладил хорошие отношения с мастером-лесорубом. Тот ввел его в курс отношений на штрафной зоне. Первое, что я тебе скажу, берегись женщин. Берегись. Для тебя мое предупреждение покажется странным, но я уже давно наблюдаю за тобой и скажу, подобного отребья ты еще не встречал. Поверь мне, старому зэку, даже я такого не видывал. Тут их больше 100 душ, одна страшнее другой, и не по внешности, а по внутренней испорченности. Закон же тут не писанный, но дик и суров. Суть же один: топор на шею либо ножик в бок. Недавно тут судили 3 женщин. Да, добавили по 3 года за изнасилование путеобходчика из вольных. Старика почти еле живого вытащили из будки на стрелке. Правду сказать, он и сам виноват. Заигрывал с женщинами, вот и доигрался. Людская голова тут дешевле капустного кочана. Ее рубят за измену, за то, что не угодил варью, рубят тому, кого проигрывают в карты. Вернее всего поступишь, если ни с кем не будешь связываться. Лучше пострадать на рубль, чем отдать жизнь неизвестно за что. Если уж сам не ручаешься за себя, я имею в виду насчет женщин, то выбери одну, и чем злее, тем тебе же и спокойнее будет. Она и обстирает тебя, и обошьет, и 10 за тебя головы отрубит. Ты только корми ее. Ну и сам понимаешь, застанет с другой, берегись. В общем, берегись женщин. Обходи их за версту, не прикасайся к ним, как к самой страшной заразе. Оплюют тебя как недотрогу. Вытри плевок и останься целым. И второе: бойся, если предложат сексотничать. Один раз донесешь, не уйти от топора или ножика. Да, смотрю на тебя и гадаю, как ты уцелеешь в этом аду. Такой молодой, красивый. Вот погоди, облепят тебя соблазнами со всех сторон. Вот ты нарядчик. Конечно, это дело твое, но знай, наряды это деньги, а деньги это зло. Теперь оно в твоих руках. На лапу убрал? Нет? Ну погоди, вот-вот предложат. И поднесут, как на серебряном подносе. Прикоснешься к взятке, будешь иметь дело со смертью. Станешь слугою самого демона. Здесь, парень, не начальство страшно. В худшем случае раз в месяц столкнешься с ним. Страшна среда, и она рождает рабство, рабство порока. Ты вот только появился в конторе у Кутасевича, а через час о тебе заговорила вся Соколовка. Вот теперь и ждут, чьей же ты добычей станешь. Терпеливо слушал владыкин наставления старого зэка. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мною. Радовалось сердце, что Бог посылает ему поддержку словами Библии. И в лютые морозы согревала Павла спасительная теплота заповедей Божьих. Вот и сейчас, выйдя от мастера, увернувшись от заряда снежной пыли, брошенной прямо в лицо разыгравшейся пургой, Павел стал искать место, где он мог бы преклонить колени. Скоро разыскал подходящий штабель, укрывший его от ветра, и пал на колени в сладкой молитве. Так, стоя на коленях среди сугробов и завывания ветра, Павел понял, что единственным средством спасения есть его вера. Голос Духа Святого сквозь грозные завывания метели напомнил ему: не сумеешь овладеть постоянной молитвой, не пройдешь. Молитва это твой посох. От штабеля к штабелю, от костра к костру ходил Павел по рабочему участку, знакомился с людьми и теми условиями труда, если их можно так было назвать, в которых они работали, заполнял наряды, по которым впоследствии оплачивался этот труд. До обеда так наломался, что еле волочил ноги. Со скрипом скользили мимо него огромные на 10 кубов сани, влекомые коренастыми лошадьми, потрясая заиндевелыми гривами.
Надрывно покрикивали возчики. На одном из разъездов, там, где ледяная дорога расширялась, чтобы пропустить встречный обоз, Павел заметил группу женщин, рассевшихся вокруг костра. Он хотел было шмыгнуть мимо, но его уже приметили. «Эй, парень, уж не сквознячком ли хочешь? Так у нас не бывает. Заворачивай к нам, перекурим». Растерянность охватила Павла, но природный такт и вежливость не позволили ему пройти мимо. Подошел к костру. «Здравствуйте». «Здравствуй-то, здравствуй, да только этим не откупишься», — хохотали заключенные женщины. «Садись-ка рядышком, угости для знакомства папиросочкой». «Спасибо за приглашение, я не курю». Павел не сел, а остался стоять у того места, которое расчистили для него женщины. «Тогда ты закуривай, мы тебя угощаем», — не унималась самая бойкая из женщин. Она протянула ему коробку с папиросами. Павел удивился, откуда такие дорогие здесь, в таежной глуши. Сама вынула одну и, обнажив золотую фиксу, лихо дунула в мундштук. «Да садись ты, не бойся, нос не откусим, если сам не подставишь». «Ха-ха-ха». «Нет, ты только посмотри, наш женишок даже не улыбнется. Видно, мы ему не нравимся. Вот зато шапка на нем мне полюбилась. Сторгуемся, что ли?» «Жалеть не будешь», — дерзко смахнула шапку с головы Павла одна из женщин, та молодая, что и начала бойкий разговор. Новый взрыв смеха. Павел сдержанно ответил: «Папироску твою брать не буду, потому что не курю, и без папироски тут тяжко. Что касается того, полюбились вы мне или нет, отвечу: полюбились. Но не как женщины, а как дочери своего отца, который любит всех вас, и ему дорого каждая из вас, потому что он заплатил за вас большую цену». Смысл слов показался им непонятен. Они притихли, ожидая, что же скажет еще этот чудной парень. Только одна с вызовом ответила: «Какому это отцу мы дороги? Отцов у нас нет, а если у кого-то и остался, так он сидит, может, у такого же костра». «У нас у всех один отец», — угрюмо обронила до сих пор молчавшая совсем еще юная девушка. «Это Кутасевич. Каждый день чуть свет он выгоняет нас по счету за ворота. В обед вот птенчик пошлет». Она кивнула на пайку хлеба, которую поджаривала на углях, да и то пополам с землицей. «Если и нужны мы тут кому-нибудь, так не отцу, а такому вот женишку вроде тебя, раз в месяц после получки, и то на 3-4 дня, пока в тумбочке сахарок валяется. Вот и вся любовь. А ты говоришь, что кто-то заплатил за нас цену. Кому-то мы дорого достались. Прокурору мы дороги, что ли? Вот он нам и сунул на всю катушку по червонцу». «Нет, девушки, всем тем, кого вы назвали, вы, конечно, не нужны. Но есть у вас другой Отец, Небесный. Он так возлюбил мир, то есть нас с вами, потерянных вот здесь, что дал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Сын — это Иисус Христос, который пришел взыскать и спасти погибшие. Небесный Отец ваш не выбросил вас, подобно Кутасевичу, за ворота в драных валенках. Он снабдил вас перед тем, как пустить в мир, самым драгоценным — материнской лаской, женственностью, красотой и нравственностью. Он дал вам здоровье, руки, чтобы работать, нянчить детей, держать семью. Но подумайте, прежде чем винить, а почему это вы оказались в руках у Кутасевича? Не потому ли, что пренебрегли всем тем, что дал вам Бог? Без всякого прокурора проверим, что каждая из вас сделала с чувством материнства. Все ли из вас послушались матерей? И разве нет среди вас такой, которая просто отмахнулась от предупреждения, желая идти по пути, который и привел вас сюда? Что вы сделали своими руками? Все ли доброе? И куда вы бегали своими ногами? Может, вам в том и матери стыдно было признаться? Как вы распорядились своей девической честью? Где и когда расстались вы со своей совестью? За сколько и по сейчас продаете свою красоту, которой цены нет? Вот и рассудите сами теперь. Если вы все промотали, распылили, продали, забыли, отвергли, то где же вам место, как не у Кутасевича? Какое лучшее блюдо придумать для вас, как не вот эту паечку хлеба пополам с землицей? Теперь вы согласны, что лучшее для вас наименование «погибшие», и даже такие вы нужны Господу, чтобы Ему спасти вас из омута гибели. Давно уже та бойкая женщина, стащившая шапку с головы Владыкина, вернула ее на место. Давно прогорели головешки костра, и фиксатая давно уже спрятала подальше коробку папирос. А Павел, не уступая, свидетельствовал им о нашем Спасителе.
Есть тот, который нас любит чистою, бескорыстной любовью. Это наш небесный Отец. Пока не догорела ваша жизнь, как вот эти головешки в костре, вам надо покаяться и возвратиться к нему, как к блудным дочерям, и он поможет вам возвратиться к прежней чистой жизни, к вашим забытым матерям. В глубоком молчании покинул Павел задумавшихся женщин. Ни одна из них не проронила ни одного циничного слова. Тяжко думать о грехе. В бараке, куда поместили Павла, все уже спали. Под потолком тускло мерцала лампочка. Так хотелось Павлу прильнуть душой к Богу в молитве, но ни времени не оставалось, ни места подходящего не находилось. Молись не ради порядка, а чтобы жить. Без сил повалился Павел на свои нары, как бы заказав себе проснуться среди ночи для благодарственной молитвы. И точно, будто толкнул кто-то Павла. Осторожно поднял голову. В беспокойном сне разметались арестанты. Судя по черноте за окнами, время было далеко за полночь. Павел спустился с нар, преклонил колени и надолго, часа на два, забылся в сладостной молитве. Дух овладел им. Павел явственно ощущал могучий поток его, достигающий самых укромных уголков души. Совершенно новым смыслом наполнялись для него известные места из Слова Божьего. В молитве возникали желания, размышления приходили на ум. Все изливал Павел Господу. Почти перед рассветом прилег. Едва коснулась голова подушки, крепкий оздоровительный сон сморил его. Как ни крутил, как ни вертел Кутасевич с цифрами, представленными Павлом к концу месяца, больше 50% плана не выходило. А значит, наполовину урезанная зарплата. А что это значит для зэка? Лучше не говорить. Кутасевич разъярился, велел переделать все наряды на цифру не менее 130% выработки, так как этого требовала компенсация питания и входящие в моду стахановские показатели. Павел отказался. Кутасевич вне гнева от себя швырнул наряды в лицо Павлу. Или обеспечь стахановские показатели, или ступай на лесоповал. Павел содрогнулся. Он-то прекрасно видел каторжные условия этого труда, но и грех брать на душу не мог. Кратко помолившись: "Господи, спаси меня, я благодарю тебя, что греха боюсь больше смерти", решительно возвратил начальнику исписанные наряды. Началась новая полоса в жизни Владыкина. Постепенно Владыкин втянулся в новую работу и даже привык. Научился Павел даже переносить трудности. Наступил день зарплаты. По всей стране прокатился знаменитый стахановский вал. Коснулся он и лагерей. Некоторым бригадам начисляли больше, чем вольнонаемным. С довольными лицами выходили заключенные из конторы, недоверчиво разглядывая толстые пачки денег в мозолистых руках. Вовсю работал лагерный киоск. Как правило, все полученные деньги тут же и оседали. Обыкновенно сумками служили наволочки. Они-то и наполнялись пряниками, маслом, консервами, сахаром, колбасой и прочей вкуснятиной, недоступной в обычные дни. Тут же в толпе, облепившей ларек, шныряли карманники, создавали суматоху и под шумок ловко выхватывали у своих же товарищей получку. Никак не могло обойтись и без женщин. Точно мух и на мед слетелись и они к ларьку, принарядившись, заигрывали с мужиками, лакомились гостинцами, так как самим рассчитывать на покупку не приходилось. При мизерной зарплате им едва бы хватило денег на губную помаду. Барак гудел свадебными пирушками. На время получки женщины переселялись в мужские бараки на вполне законных основаниях, обслуживая лагерных любовников. Кормились от своих продуктов, кое-что перепадало и доходягам. Начальство обо всем этом знало, но никаких мер пресечения разврата не принимало, считая, что лучше закрыть глаза на совместное проживание семей в одном бараке, чем снизить норму выработки. Как правило, в эти дни
План перевыполнялся вдвое, да и дисциплина была образцовой. К тому же половина из них не прочь и сама побаловаться с женщинами. А у кого рыльце в пушку, тот не станет особенно блюсти порядок. Что же касается самих зэков, то не для всех эти дни становились днями распутства. Были и такие, которые давно оторвались от собственных семей и рады радёшеньки были хоть на мгновение почувствовать уют и женскую ласку. Бывали случаи, что от таких браков к концу срока у женщины появлялись 2, а то и 3 детей, правда, от неизвестных отцов. Встречались и такие, что женились взаправду, взяв на себя грех своей распутной сожительницы. Всякое бывало. Когда Павел переступил порог барака, там уже вовсю гудело веселье. Сердце у него сжалось от недоброго предчувствия. Ну куда деться? На морозе не отсидишься, он и так настрадался по пояс в снегу, распиливая на кряжи обледенелые бревна. Смириться же не позволяла его чистая, неискушенная душа. Молча вынул из тумбочки кружку, сходил на лагерную кухню, получил свою баланду и отобрал свою пайку хлеба. Благодаря пиршеству семейных пар Павел вполне мог рассчитывать на добавочный половник или краюшку хлеба. Сердечно поблагодарив Бога за посланную еду, присел в отдалении. Ближайшая семейная пара подкинула гостиниц, пряники с конфетами. Павел сдержанно поблагодарил их, принялся за свою похлебку, изредка поглядывая на возбужденную толпу. Откровенно, ничуть не стыдясь посторонних глаз, мужчины и женщины наслаждались примитивным семейным уютом. Боже мой, подумал Павел, а что же будет ночью? Содом и Гоморра. Ну куда я денусь? Куда? На минуту Павел выскочил на мороз, чтобы попросить у Господа милости и сил на преодоление искушений. Укладываясь на свои верхние норовки, дал слово ночью помолиться более обстоятельно. Быстро согрелся. Мысленно запел: «Твой город не здесь, среди мертвой пустыни, где царство греховных страстей, где вязнут сердца омраченных неверием в объятиях лукавых сетей». О нет, ты лишь странник здесь, в город небесный. На этих словах юный скиталец уснул. Напрасно надеялся он на то, что семьи утихомирятся, и ночью, пробудившись от вспыхнувшего скандала, Павел увидел ту же картину. Бесстыдно расположившись на всех нарах, семейные пары предавались распутству, ели, дрались, скандалили, делили между собой остатки еды, били плачущих подруг. Закутавшись с головой в одеяло, закрыв уши руками, Павел вознес молитву Господу: «Боже мой, умилосердься надо мной. Меня бросили в этот Содом насильно, и я не мог предположить, что увижу такой стыд. Ведь я юноша, мне только 22 года. Помоги мне, спустись ко мне в мой страшный Содом и выведи меня отсюда, как ты вывел Лота. Защити и сохрани меня, чтобы ничто из увиденного мною здесь не отложилось в сердце и не привело к погибели душу. Выведи меня отсюда, чтобы я вышел неопаленным губительным огнем похоти. Если это угодно тебе, выведи меня отсюда. Ты видишь, что дьявол поверг меня в этот грех, чтобы я погубил и тело, и душу. Не допусти этого, Боже мой». Павел молился до тех пор, пока чувство брезгливости и страха не сменилось чувством неописуемого блаженства от единения с Богом. Когда же он открыл глаза и уши, его поразила необыкновенная тишина. Весь барак, угомонившись, пал где кто был и забылся тяжелым сном. Павел оделся, вышел на улицу. На небе ярко и чисто мерцали звезды. Далеко тарахтел движок электростанции. Тяжелые лапы ветвей сумрачно склонились над снежной белизной. Павел поежился, вспомнив страшную картину, которую увидит сейчас в бараке. И точно, разбросанные там и сям, утомленные любовными играми, валялись тела мужчин и женщин. Картина напоминала Павлу иллюстрацию к потопу.
трудом Павел пробрался к своему месту, лег не раздеваясь. До утра оставалось чуть-чуть. Только теперь он понял, зачем Господь допустил его в этот Содом. Именно здесь он должен положить основание своей победы над грехом на все дни, чтобы впоследствии пользоваться плодами этой победы. А победа ему нужна, ох, как нужна. Довольно скоро все было съедено. Женщины вернулись в свои бараки, и вновь вчерашним гулякам приходилось довольствоваться скудной лагерной пайкой. Павел содрогался от одной только мысли: неужто через месяц все повторится сначала? Однако милость Господня не допустила Павла к повторному созерцанию мерзкой картины греха. Один из заключенных, покидая штрафную зону, возвращался в управление и предложил Павлу написать заявление о переводе в прежний техотдел. Он слово сдержал. Заявление передал, а в марте пришел ответ: Владыкина направить для работы в управление. Тут и посылка подоспела. Павел даже не успел ее распечатать, схватил в охапку, прыгнул в сани и был таков. Первым, кого он встретил в облучье, был знакомый карманник Сережа. Он обрадовался несказанно, признался, что много хлопотал заявлением Павла, употребил все свои связи, и вот он с радостью заключил Павла в объятия. Рассказывал, что никто не знал ни места, куда исчез Павел, ни причины исчезновения. Отыскался и Магда. Он пришел к вечеру, и все присели к столу, чтобы скромно отметить день рождения Павла. Поделились новостями. Магда устроился бухгалтером. Ермак сбился с ног, разыскивая Владыкина. Зинаида Каплина свалилась с чахоткой, высохла как щепка и помирает здесь же в облучье. Последняя новость сильно взволновала Павла. Он пропустил мимо ушей пожелания своих знакомых перевестись в статотдел, подальше от глаз третьего отдела. Не стал расспрашивать о судьбе деда Архипа и Марьи. Известие о болезни Каплиной жало сердце невыносимой болью, состраданием за судьбу погибающей женщины. Твердо решив в ближайшее время навестить умиравшую, Павел раскрыл чудом сохранившееся Евангелие. Магда и Сережа приумолкли, а вскоре и вовсе ушли. На новом месте Павел пришелся ко двору. Начальство осталось им довольно, да и прежние характеристики сыграли свою роль. Теперь он сидел за селектором и вскоре познакомился со всеми фалангами, раскинувшимися на территории более 100 километров. Но более всего в эти дни интересовала его та фаланга, где в немощи лежала Каплина. Павел помолился, прося у Господа подкрепления своим желанием, и в ближайший же воскресный день направился к дому Каплиной. С улицы дом выглядел необитаемым. Окна были занавешены, тропка к дому едва протоптана. Поднявшись на крыльцо, Павел постучал. «Кто там?» Спустя долгое время спросил голос из-за двери. «Мне бы повидать Зинаиду Каплину». За дверью опять помолчали. Потом голос с сожалением ответил: «Она очень больна, принимать никого не может». «Я это знаю, но мне непременно надо ее увидеть. Уверен, меня она примет». Щелкнула задвижка. Пожилая женщина открыла дверь. Она все еще была в сомнении. «Даже не знаю, как быть. А как доложить о вас?» «Я Павел Владыкин». Женщина исчезла, оставив дверь открытой. Спустя минуту она появилась вновь. На этот раз лицо ее было приветливее прежнего. «Как только Зинаида услышала ваше имя, так и просияла. Поднялась на подушке, просила позвать. Я ведь при ней уже несколько месяцев, и за это время вы первый посетитель. Вы не брат ей случайно?» Все это говорила она на ходу, провожая Павла из сеней в комнату, затем во вторую. Дверь открывала весьма почтительно. Павел улыбнулся. «Дай Бог оказаться мне ей братом». В комнате, куда они вошли, царил полумрак. Серые занавеси печально свисали до полу. Отсутствие мебели и необычная тишина напомнили Павлу, что здесь готовятся к отходу в иной мир. Исхудалое до неузнаваемости лицо Зинаиды просияло при виде Павла. Вспыхнувший свет в глазах без слов сказал о том душевном состоянии, которое посетило умирающую. «Павлуша!» — тихим, мягким и кротким голосом приветствовала она посетителя. «Все-таки пришел. Я ведь ждала тебя. Ждала, Павлуша. Даже приказала себе: не умру, пока не увижу этого необыкновенного молодого человека. Садись. Прости, что я так называю тебя. И ты не зови меня больше начальницей, ладно?» Павел кивнул. В волнении присел на краешек стула. Каплина устало откинулась на подушки, затем собралась силами и продолжала. «Для меня слово «начальница» стало ненавистным. Зови меня просто Зинаида, если я еще могу что-то значить для тебя». Она тяжело задышала, справляясь со слабостью. «Зинаида Алексеевна, а я ведь тогда молился за вас у моста». «Не вспоминай.
Пожалуйста, не вспоминай то время, прервала его больная на полуслове. Хорошо. Я недавно возвратился из 16-й фаланги от Кутасевича. Здесь уже узнал, что вы совершенно одиноки, никому не нужны, как впрочем и всякий из нас, когда болеет. Решил принести вам несколько слов, каким научил меня мой Бог. А вот вам гостиниц. Тут только Павел разжал руки и поставил на стол банку с медом, сбереженную им из недавней посылки. Это от бабушки. Оно для вас полезно. Из груди Зинаиды вырвалось рыдание. Оно потрясло ее исхудавшее тело. Павел и женщина кинулись ее успокаивать. Она отводила их руки, слезы неудержимым потоком заливали ей лицо. Нет, не надо, не останавливайте меня. Я хочу плакать. Мне надо выплакаться. Мне не хватало именно этих слов, которыми ты всколыхнул мою погибающую душу. На смену рыданиям пришел неудержимый кашель. Показалась кровь. Женщина захлопотала, подала платок. Зинаида приложила его к устам. Ты не побрезгуешь мною? Павел поспешил ее успокоить. Она жестом пригласила его сесть ближе. Павлуша, я бы и не вспомнила тебя, если бы не один замечательный случай. Ведь таких, как ты, у меня были тысячи. Сколько я их била, сколько их загубила, не счесть. Но вот когда я тебя облаяла за посылку, ты не огрызнулся, а кротко так посмотрел на меня, извинился и отошел. Меня твое смирение как ножом по горлу полоснуло. Я сразу же распорядилась доставить тебе ее. Когда провожала тебя в облучье, гордость и бес не дали мне порасспросить тебя, а чего ты такой? Удивительно, не похожа на других. Смотрела тебе вслед и думала, чем же ты приковал мое внимание. Потом забыла. Завертелась, а зимой чувствую все, это конец. Я ведь давно скрывала, что у меня чехотка, а тут свалилась и поняла, не встать мне. И сразу же оказалась выброшенной за борт. Никому не нужна. Никому. Мой муж в кавычках, рябой опер Борисов, тут же отвернулся от меня. Своим сообщила в Москву, что больше не вернусь. Они прокляли меня. Вот с этим проклятием я и возвращалась из облучья. Иду по путям навстречу Архип. Ты его знаешь. Он остановился. Не знаете ли вы Павла Владыкина, спрашивает. Мы, мол, с бабкой истосковались по нем, а он нам дороже всех на свете. Как не знаю, говорю, знаю. А чем он вам так полюбился? А мы, отвечает, таких отродясь не видывали. С тех пор, как рассказал он нам о Боге, как мы покаялись, ровно помолодели, души огнем зажглись. А ведь до того была постылая жизнь. Вот ищем его, посылочку бы передать. А я до того злющая была в ту минуту и отрезала. Не знаю, что с ним. Я действительно не знала, что с тобой, но могла бы, конечно, узнать, да гордость не позволила. А взгляд у деда был такой умоляющий. Так он пронзил мою душу, не выходит из головы и все. И ты как живой перед глазами стоишь. А тут слегла. Вот Юля ходит за мной, она меня любит, я знаю, только я недостойна ее любви. Ничьей любви я недостойна. Как я низко пала, узнала только вот на этой постели. Запретила приходить ко мне кому бы то ни было. Знаю, все они лицемеры. Ждут моей кончины, чтобы вот домик занять. И вот лежу, думаю, неужто на всем белом свете ни одна живая душа не нуждается во мне? Хотелось бы только взглянуть и умереть. Душа захотела увидеть что-то чистое. И вот перебирала в памяти и тебя вспомнила. И так захотелось тебя увидеть. И ты явился сияющий. Когда же сказал, какие чувства тебя привели сюда, я не выдержала. Теперь я верю, кому-то я нужна. Но зачем? Павлуша, скажи мне, зачем, кому я нужна? Зинаида, ты нужна тому, кто прислал меня к тебе в твои скорбные часы. Это не я посетил тебя. В моем лице тебя посетил Иисус Христос, твой Спаситель. Только ему одному ты нужна. А знаешь почему? Потому что ты погибающая душа. Сын же Божий пришел на землю, чтобы взыскать и спасти погибшие. И к тебе он пришел сейчас, чтобы спасти и с любовью принять в свои вечные обители. Веришь ли ты этому? Верю, мгновенно откликнулась умирающая. Она с усилием повернулась, привстала на колени, простерла руки кверху, воскликнула: Спаситель мой, прости меня погибшую. Тебе первому в жизни я говорю это слово: прости. Сил у нее больше не осталось. Она свалилась на подушки. Юля кинулась к ней. Павел в сильном волнении привстал. Ему дали знак выйти. Господи, молился он в соседней комнате, благослови эту бедную душу, дай ей обрести у тебя жизнь вечную взамен этой земной жизни. Помоги ей, Бог мой, жалься над нею.
Через несколько минут его позвали. Зинаида встретила его тем же сияющим взглядом. Спасибо тебе, Павлуша, за великую радость пробуждения души. Спасибо, что ты привел ко мне своего спасителя, моего спасителя. Наклонись ко мне, я хочу поцеловать тебя, как брата. Умираю не твоим палачом, а твоей сестрой-христианкой. Павел склонился над умирающей. Зинаида легко коснулась его устами. Брат мой, услышал он вдруг голос Юлии. Разреши и мне по-матерински обнять тебя, как сестре поблагодарить, что по моей молитве Господь послал тебя сюда, чтобы нам иметь удел в нашей новой сестре Зинаиде. Я узница в Господе из Энской общины, а тут заканчиваю 5-й год страдания в неволе. Павел в молитве преклонил колени. Ему так и слышался голос, принесенный из детства: «Спасай обреченных на смерть». Спустя несколько дней Зинаида Каплина скончалась.